В связи с тем, что сейчас большое количество граждан Украины призвано на воинскую службу и также находятся в частях национальной гвардии, добровольно принимают участие, скажем так, в антитеррористической операции. Приватбанк обратился ко всем банкам Украины с инициативой о списании Суммы задолженности по кредитам это как тело, так и полностью всех процентов всем военнослужащим и всем гражданам Украины, которые погибли в ходе антитеррористической операции. В настоящее время в Приватбанке уже как в самом банке действует такая инициатива о списании данной суммы задолженности военнослужащих погибших ну, и мобилизованных частях Национальной гвардии. Согласно данным Приватбанка. Согласно данным Приватбанка, уже списана сумма задолженности на общую сумму более 134 тысяч гривен. Вот. Непосредственно для списания данной задолженности даже не обязательно обращаться к родственникам погибших этих, то есть данные получаются непосредственно из Министерства обороны и происходит автоматическое списание данных, ну, всех, похождения всех кредитов и списание всех сумм задолженностей. Вот, кроме того, в Приватбанке приостановлено начисление всех процентов по кредитам всех граждан, которые сейчас в настоящее время проходят воинскую службу.